Всех, кого найдете, зовите на брачный пир, и не хотели прийти. Еще есть место, убеди прийти. Много званных, но мало избранных. Евангелие от Луки, 14 глава. Вокруг бушует старый грешный мир, раскрашенный, развратный, осужденный. Тебя из мира Бог позвал на пир, чтобы оказался ты в числе спасенных. На небе приготовлен будет зал. Господь тебе вручает приглашение. О, если б друг тебя на пир позвал, ты очень скоро принял бы решение. Ты отложил бы срочные дела, ты друга не обидел бы отказом. Тебя любовь Господня позвала. Не думай долго, соглашайся сразу. Господь на пир зовет, не откажись. Прийти не пожелавших очень много. Тебя от смерти пригласили в жизнь. Из дьявольских владений в небо, к Богу. Откажешься, на пир войдет другой. И зазвучат фанфары в небе звездном, и слезы потекут из глаз рекой. Захочешь в небеса, но будет поздно. О, если грешника зовет Господь, отказываться страшно и нелепо. У человека есть не только плоть, и для души Бог приготовил небо. Какая милость зов тут услыхать! Господь зовет, ответить разве трудно? Поторопись, мир тонет во грехах, Бог выхватит тебя из этой грязи, но отказавшихся прийти не счесть. А ты иди, и пусть душа решает, тебе оказана такая честь, Господь тебя на пир свой приглашает. Слава Господу!